И сегодня у нас будут... Это как правильно разжигать костер. Короче, ребята, сейчас мы хотим пожарить шашлыки, но нам нужен костер. И это видео. Тех, кто не умеет точнее разжигать костер, это для вас. Сейчас покажу вам. Во-первых, нужна бумага. Я картон от сухого палька, в общем. И пичьте, но запомните, пичьте детям не игрушки, но я как уже 1000 лет, 1000 раз костер разжигал, так что это уже я привык. Короче, берем дрова подходящие. Сначала накладываем. Вот. Делаем, можно делать типа домик. Но самый лучший способ это делать домик, потому что домик как быстрее разжигается. Но и домик делать, смотрите, из маленьких веточек. Это я делаю как снаружи, толстые там, типа стены. А сам домик у нас будет поменьше. Сейчас нам нужны веточки. Так, эти не понимаю. Ладно. Тогда маленьких дровишек. Вот так вот. Так. Вот, накладываем дрова. Еще. Вот. Еще у меня. И уже можно начинать разжигать. Вообще такие печки уже, ну, как бы, смотря как, но не очень они подходят в этот костер такой, это очень много надо брать. Я наложил. И сейчас еще буду разжигать. Вот видите, все горит. Вот все начинает разгораживать. Все постепенно идет. Не все прям сразу вот так. Есть еще одна жидкость такая, типа бензин, в общем, разжигательный. Вот. Говорят, что ее нужно вот так вот сначала, ну, а потом уже разжигать. Но мы делаем по-другому. Огонь горит, и мы вот так вот еще. Так. Вот потухли у нас. И попробуем сначала ветерком вот так. Нет, не получается. Надо побольше бумаги. Ребят, я вам советую вообще побольше бумаги, чем побольше картона. Вот так вот. А что я не заметил сразу, что у нас вот тут бумага есть? Я бы сразу уже взял, все было удачно. Так. Так, не понял. Все, запись закончил. Почему? Давай, Игорек. Маленечко обжегся. Вообще обжегся, но не так. Да блин, уже давай. Сжигайся. Все. Разжигаться уже должна она. Она же костер не разжигается, но теперь горит, ура! Так. Потом, ребята, кстати, еще одно видео выйдет. Как правильно жарить шашлыки. Юху! Шашлычки. Я люблю. Кстати, ребята, пишите в комментариях, любите ли вы шашлыки. Посмотрим, сколько нас таких.
Давайте я телефон подальше поставлю. Потому что огонь уже такой вот стал серьезный. Чуть посерьезнее. Так. И что-то мне подсказывает, что дрова уже быстрее разгораживают. Просто нужно еще. Вообще, ребят, я на даче, я вам буду показывать все. И вот эти вот дрова я нарубил для банки, но для костра они тоже подойдут. Я вам потом покажу, как правильно рубить дрова. Так, давайте поставим телефон. Что-то не хочу, чтобы пламя было слишком. Ну, и чтобы телефон такой горячился, и потом у меня чехол такой был. Прям уже некрасивый. Надо у меня чехол черный. Так. Накидываем назад, потому что у нас там есть дрова, но она у нас плохо горит. Так. Не советую вам руками держать, трогать все. Лучше всего палкой такой специальной. И я вам все покажу, как все делают. Надо, чтобы по всему костру, точнее мангалу. И смотрите, когда жарите шашлык, в шашлыке нужно распределить 3 части. То есть в одной части слишком горячо, то есть большие угли, которые еще до сих пор горят. В центре это горячий уголь, то есть средний уровень. А вот там вот мало углей, очень мало угля. Ну, чтобы было очень мало. Не прям так много целое, а вот чуть поменьше, потому что, ну, чтобы если костер перегорел, точнее шашлык, мы его переставили бы. Все подробнее я расскажу в шашлыке. Честно скажу я вам, если что, видео могут выходить все время, ну, точнее, чаще всего они могут выходить где-то вечером, потому что днем я снимаю, все монтирую, ну, то есть что-то добавляю, ну, не знаю, я, в общем, короче, я просто пересматриваю видео, а потом уже их ставлю. Вообще я пересматриваю видео, чтобы все было хорошо. Мало ли что-то монтировать надо. Так. Давайте все-таки подальше поставим в камеру. Вот тут вот. Вот так поставим. Вот. Так. Подождите. Слишком большое пламя. Вот это надо в стороночку сейчас отложить. Во-первых, почему в стороночку? Потому что не хочу, чтобы все сгорело. Во-вторых, все слишком горячее, потом невозможно нам будет убрать. Вот так тогда поставим. Наоборот, в сторонке. Вот. Короче, вот выходит у нас огонь. Такой вот. Если вы взяли в печке у мамы или у папы, или там зажигалки, и у вас остались, все-таки верните им, не прячьте. Вот. Это просто мои спички. Там у нас общие спички. Мои спички для того, чтобы разжигать костер. Потому что, ну, мой папа их использует, а вот я вот их как запасный костер оставляю. Ну, а с вами был я, Миша Щит. Костер получился. Спасибо за просмотр. Всем пока.